привет, ребята! Сегодня мы будем снимать костер. Вон. Да. Видео снимал. Видео. Кого ты покажешь? Себя? Вот. Костер. Кстати, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Тут, короче, очень сильный костер. Смотрите, мы тут будем жарить сосиски. Я сниму 2 видео, скорее всего, за сегодня. Что это? Смотрите, подойду поближе. Я сейчас вам покажу частинки разных. Вот, смотрите. Это частинки разных этих, да. Вон там моя сестра Надя ходит, что она делает. Это вода. Сейчас на тебя это выйдет. Не хочу. Смотри, Петь, показывай, как забор строить. Вон там забор стоит. Мама и папа. Петя! Что? Смотри! Смотри, как она уже прогорела. Типа она прям уже очень... О, да. Да, я покажу. А поставь один. Вот так вот. Ай! Что ты делаешь? Ты не видел YouTube. Меня нельзя постить YouTube. Ты удаляешь это видео, потому что меня нельзя постить YouTube. Почему? Потому что я не хочу. А почему? Потому что... Если она будет... Ну, кстати. Да, вот так вот. Я тут хожу, делаю что-то. Что папа там говорит? Ставьте лайки и подписывайтесь. Что он там? Давайте посмотрим. Класс. Мама, что ты там будешь делать? Вон там папа что-то строит. Да, скоро я выложу еще одно видео. И всем пока!